Христе Божи, заради молитвите на Твоята Пресвята Майка, помилвай и спаси нас. Амин. И заради молитвите на Свети Свещено Мъченик Автоном, Христе Божи, помилуй и спаси нас. Амин. Крест начертав Моисе, прямо жезлом черное пресече, Израилю пеше ходяшко, тоше обратно фараоновим колесницам ударивца в окопи, вопреки написа, не победимо е оружие, тем Христу поим, Богу нашему, яко прославися. Хвалим, благословим, поклоняем се, Господе ви, пояште и превозносяще во вся веки. Благословите, отроци, троици равно числени и судетеля Отца Бога, пойте снишече слово и огън просо претворше и превозносите всем жизнь, подавающего Духа Всесвятого во веки. Величи душа моя Господа, и возрадува се Дух мой, о Боже, спасе мое. Честнейшою херовим и славнейшою без сравнения серафим, без истления Бога слова родчою, сущою Богородицу Тя величаем. Яко презрена смирение раби своя, величай душе моя, от неплода верочою ся, Деву Марию. Чужде матерем девство, и странно девам дето рождение, на тебе Богородице обоя устроиша ся, тем тя вся племена земная непрестанно велича. Величай душе моя, от неплода верочою ся, Деву Марию. Яко дар тебе, Богородице, песнопение от Ани рочеся, верно дароноси. Матери, матер, девише Деву едино, славословяще поклоняемся тебе по емни славим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Чужде ест беззаконним славити безначалною Троицу, Отца и Сина же и Святого Духа, не создано вседержавство, ейо же мир вес содержиця, мани державия. И мине и присно, и во веки веков, амин. Местила еси во утробе Твоей, Деву Мать.
Мати Единого от Троици Христа Царя, Его же поется Твар и трепещ от вишни чини, то домоли се чиста я спастися душа нашим тайн. Еси Богородице рай, небо сдела, но возрастивши Христа, им же крестное, живоносное на земли, насадися древо, темни невозносимо, поклоняющися ему, тя велича. От неплотния днес Анни цвет произиде Богородица, вся благовония Божественного, исполняющи конце мира и радости, все наполняющи твар, Йоже поёште достойно восхваляем, яко сушто земнородних превишую. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Адаме, обновися. И Ева, возвеличися. Пророци со апостоли, ликуйте и праведними, общая бо радост Восия, ангелов же и человека, от праведных днес Йоакима и Анни Богородица Мария. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вечных. Тебе подобает песен Богу, хвалите Его все ангели и Его, хвалите Его все сили Его, тебе подобает песен Богу, хвалите Его на силах Его. Хвалите Го по множеству величестве, я Его. О, дивного чудесе, источник жизни, от неплодния рождается, и благодать плодородити, светом начинается, веселися и Йоакиме, Богородице Бифродите, нест ин як.
земнородни родители, богоприятне, богоместимая бо отроковица, Божие селение, пресвятая гора Тобою, нам да даровася. Хвалите Кову гласе тровне, хвалите Кову псатири и госле, о дивна го чудесе, от неплодове плод восияма новение, всех зодетеня и вседержителя, доблественно мирское благих разреши неплодство, матери с материю, Богородично юликой те зовоште, обрадованная радуйся, с тобою, Господ, подаяй миру тобою, велию милость. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, стоп целомотрия одушевле и светлое приятелище блистающе ся благодатию, Анна благославная, я вашися породи забрало, воистинно детство божественно е процветение, я же всем девственным и девства желающим дарование, девства доброто я ве подаю, чтою и дарую, что я всем верным, верию милост. Слава и ныне глашести, слава и ныне и присно, и во Богу и на земле мир,
Человеце благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, велики ради слави Твоя. Господи, Царю Небесни, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине, Единородни, Иисусе Христе и Святи Душе. Господи Боже, Агънче Божи, Сине Отеч, земля и грех мира, помилуй нас, земля и грех и мира. Прими молитву нашу, седяй одесной Отца и помилуй нас. Яко Ти еси един свят, Ти еси един Господ, Иисус Христос во славу Бога Отца, аминь. На всякде благословлю Я и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, дай се без греха сохранити ся нам. Благословен си, Господи, Боже, Отец наш, и хвала и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Боди, Господи, милост Твоя на нас, якоше уповаком на Тя. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище, биле си нам протирот, а зре, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согрешив Тебе. Господи, к Тебе прибего, научи мя творити волю Твою, яко Ти си Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоему зрим свет. Пробави милост Твою, ведущи Тя. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святи бессмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи смертни, помилуй нас. Рождество Твое, Богородице Дево, радост возвести всей вселенной. Из Тебе бо посия солнце правди, Христос Бог наш, и разрушив клятво даде благословение, и упразднив смерть, дарова нам живот вечный. Ми Богородице, спаси, спаси нас. Молитва ми Богородице,
спаси, спаси нас молитвами Богородицы, спаси, спаси нас. Аминь. Спаси нас, Сыне Божий, во святыне венцы, поешь ты, аллилуйя. Спаси нас, Сыне Божий, во святыне венцы, поешь ты, аллилуйя. Спаси нас, Сыне Божий, во святыне венцы, поешь ты, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божие, бессмертен си, и изволи ми спасения нашего ради. Во плоти ти ся от святия Богородицы, и присно Деви Марии, непреложного человечеви ся, распнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си святые Троицы, спрославляй ми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во царстве Твоем, помяни нас, Господи, блаженны нищие духом, яко Тебе царство небесно. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, спасение Сыне Божий, во святых небеси, поешь ты, аллилуйя. Рождество Твое, Богородице Дево, радость возвести всей вселенной, из Тебе бо возсия солнце правды, Христос Бог наш, и разложив клятво даде благословение, и упразднив смерть, дарова нам живот вечный. Пустынно и безмолвное житие возлюбивши, и во след Христа жениха Твоего усердно потекши, и того благое иго воюнси Твое взявши, крестным знаменьем, присленным врагом, мужески вооружившися, постническими подвиги, постоми, молитвами и слезными каплями, углие страсте угасилась, достославная Параскево, и ныне в небесной чертозе с мудрыми девами предстояшь ты Христу. Моли о нас, почитаешь ты честную память Твою. Иоаким и Анна поношения бесчадства, и Адам и Эва отли смертния свободи, стася пречистая во святым рождестве Твоем, то празднуют и люди Твои, вини прегрешени, избававшися некогда звати Ти, не плоди рождает Богородицы.
и питате лицо жизни нашей. Господу помолиться. Господи помилуй. Яко святый си Боже наш, и Тебе слав посилай, Отцу и Сину и Святому Духу ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Сила святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. И Духови Твоему прокимен глас осми, текнет звук се носи по цяла земя, и техните думи се носят до краищата на вселената, небесата проповядват за славата на Бога и за делата на ръцете Му възвестява твърдта. И второто послание на светия апостол Павла до коринтияните чтение. Братя, нека се очистим от всяка сквернота на плътта и духа, като вършим свети дела със страх Божий. Поместете ни в сърцата си, никого не обидихме, никого не покварихме, нито някого изкористихме. Не за осъждане това говоря, защото преди малко казах, че вие сте в сърцата ни. За да умрем и да живеем заедно, голямо доверие имам към вас. Много се хваля с вас, изпълнен съм с утеха, преизобилвам с радост при всичката наша скръб, защото когато дойдохме в Македония, плътта ни нямаше никакъв покой. Отвред бяхме в отеснение, отвън нападения, отвътре страхове, но Бог, който утешава смирените, утеши ни с дохождането на Тита и не само с неговото дохождане, но и с утехата, с която се бе утешил той преди вас, като ни разказваше за вашия купнеж, за вашия плач, за вашата към мене ревност, тъй че аз още повече се зарадвах, защото ако и да съм ни, ако и да съм ви наскърбил с посланието, не се кая, макар и да се каях от начало, понеже виждам, че онова послание ви е наскърбило само за малко време. Сега се радвам не за това, че се наскърбихте, но се радвам, че се наскърбихте за покаяние, понеже се наскърбихте по Бога, та никаква вреда да не претърпите от нас, защото скръбта по Бога
произвежда неизменно покаяние за спасение. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И Духови Твоемо. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. И на часа му казват за нея, като се приближи, той я хвана за ръката и я повдигне улицата, веднага остави, а тя им прислушваше. А при вечер по заник слънце довеждаха при него всички болни, хванати от бяс. И целият град се бе събрал пред вратата. И той цели мнозина, които страдаха от разни болести. Изгони много бесове, но оставаше бесовете да казват, че знаят какво той е Христос. А сутринта, като станат на низори, излезе и се отдалечи в самотно място и там се молеше. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Господи, помилуй. Господи, се държи, дарю Боже, отдържаме прибавени на здраве спасени и Господа Бога Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. Gloria.
ряште. Sure.
Твое.
Осанна, Вишни, благословен гряди во имя Господне. Осанна, Вишни. Примите елите си, есте во мъже за било ми, мое благословение грехов. Тебе поем, Тебе благословим. Тебе благодарим, Господи, и молим Тися, Боже наш, и молим Тися, Боже наш, и молим Тися, Боже наш. Свято Пресвета и Пречистие Преблагословено и славне моли се наши Богородице и Христове Мари. Величай, душе моя, величай, душе моя, от неплодове рочо йосья Дево Мари. Чужде матерентевство и странно девам дето рождение на Тебе, Богородице, о Боже, устроишася тетя вся племе на земною, непрестанно величає. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщни ни хляб, дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твоето е. Аминь.
Господне, Бог Господ, ти явися нам.
Виде го свет истини, прияком Духа Небесного, обред вероистиною, неразделни Троице поклоняемся, да Бо нас спасла. Амин, да исполнят ся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, и Господу мил си нас, причастити се святим Твоим божественним, бессмертним и животворящим тайна, соблюди нас во Твоей святини, весь день получати се правды Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, Божественни, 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 Божественни,